Веселая компания из города пришла, в лесу без колебания костерчик разожгла. Стоят вокруг деревья, растет, цветет трава, раздались песнопения, гуляет вся братва. Ворона поглядела, кричала кар-кар-кар, плохое это дело, того гляди пожар. И зайцы, и лисицы из нор своих бегут, и улетают птицы, опасно слишком тут. И нечисть вся лесная собралась и глядит, ведь местность дорогая, а тому глядит, сгорит. Встревожен очень леший, он охраняет лес, и слышен рук медвежий, он на сосну порез. Ютубу свисает лишь нога, и дополняет группу прабабушка Яга. Веселая компания от ужина ушла, но толком на прощание костер не зажгла. Огонь не унимается, и все сильнее жар. Вот так и начинается у нас лесной пожар. По лесу дым разносится, и звери все бегут, и птицы вдаль уносятся, и змеи вдаль ползут. Деревья закрутили, ведь им не убежать, но боги тут решили в защиту леса встать. Ко времени проснулся на небесах Перун, дождем он обернулся и громом громыхнул. Огонь в лесу смирился, не споря в этот раз, под дождиком умылся и медленно угас. Ликует вся округа, и нечисть и зверье, кузнечик и гадюка, и даже комарье. Разносится по лесу ура, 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 и спящую принцессу не будет до утра. Спокойствие вернулось в наш заповедный лес, принцесса не проснулась, и полон лес чудес.